Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Я приветствую всех наших братьев и сестер мусульман, а также наших друзей и тех, кто смотрит это видео. Во-первых, я хотел бы поздравить братьев и сестер со священным праздником Курбан-Байрам и пожелать вам всего самого лучшего, наилучшего, мира, спокойствия, а также чтобы Аллах принял наши дуа. И хотел бы этим видео показать себя и сказать, что у меня все хорошо, потому что, да, я читал ваши комментарии и видел, что многие задают вопросы, почему я исчез, почему меня нет в эфире. Я знаю, люди переживают, и как раз таки я хочу показать, что все хорошо, альхамдулиллах. И как обещал ранее, не останавливаюсь, продолжаю дело, работу и делать все возможное, что есть в моих силах. И, иншаллах, буду продолжать это делать. Вот, и в эти дни по приглашению я приехал сюда, это Италия, вот, и меня пригласили сюда, было проведено несколько встреч, очень хорошие люди, местные люди. Ну, я не хотел бы, конечно, рассказывать про свои планы, про свои идеи, потому что мы сегодня находимся в состоянии войны, у нас есть враг, а также некоторые провокаторы, которые прикрываются нашим флагом, заявляют, что они ичкерийцы там, и так далее и тому подобное, которым вообще абсолютно верить нельзя. Вот. Но скажу коротко, что все по вот это последнее время мне приходится работать с проблемами чеченского общества. Во-первых, это беженцы, которые приезжают в Европу с нашей родины, чтобы спасти себя, а также свои семьи. Мы знаем, какая ситуация сегодня в оккупированной Чеченской республике Ичкерия. То есть чеченцы стараются сделать все возможное, чтобы сохранить своих сыновей от отправки их в Украину, в абсолютно ненужную им войну. Вот. Я всегда был сторонником того, чтобы сохранить нашу молодежь, помогать им вот так, такими даже видео, рассказывать, где правда, где ложь, что надо делать, что не нужно делать, именно для того, чтобы сохранить их. Сохранить. Я не хочу, чтобы кто-либо втягивал нашу молодежь в какие-то абсолютно ненужные нашему народу войны. И, конечно же, нужно напомнить, и я буду напоминать это, в последнее время нашему народу пришлось испытать на себе две войны. Одна война Ельцина, вторая война Путина, которая унесла многие жизни, жизни наших родственников, близких. Вот. И примерные цифры потерь чеченского народа от навязанной нам войны – это более 300 тысяч убитых российскими оккупантами наших граждан, мирных граждан. Из них более 40 тысяч – это дети. Вот. И все это произошло во время двух этих самых ужасных и коварных войн. В то время, когда мир молчал, мир боялся что-либо сказать в поддержку нашего народа. Но я благодарен Аллаху, что сегодня ситуация намного изменилась, и бумеранг полетел в сторону России. И сегодня люди открывают глаза и называют вещи своими именами. То есть,
что Россия – это террористическое государство, что она несет и сеет террор, что она убивает мирных граждан. И благодарен Аллаху, что сегодня в мире говорят о чеченской проблеме, об этих русско-чеченских войнах. Напоминают, что Россия всегда убивала чеченцев, насильственно выселяла со своих земель и проводила вот такие войны, в которых гибли мирные жители. И мы же, чеченские активисты, информируем мир, рассказываем, что происходило, как это происходило, по чьей вине это происходило и что сегодня происходит на оккупированной российскими оккупантами нашей земле. То есть проблема не ушла. Сегодня чеченский народ находится под оккупацией, под, скажем, диктаторским режимом, режимом Путина. И далее уже их марионетками. Имена называть не буду, не люблю. И сегодня мы, чеченские активисты, продолжаем это дело и будем работать во благо нашего народа, информировать общество о этих исторических фактах, а у нас есть что рассказать, и говорить о сегодняшних проблемах нашего общества. Поэтому мне пришлось приехать сюда, в Италию, по приглашению. Да, я встречался с людьми, да, я общался с людьми. И сегодня у меня будет проведена еще одна встреча, кстати, в очень красивом городе, называется Пиза. И, скорее всего, я вам еще сделаю кое-какие съемки, чтобы вам было интересно посмотреть на эти места. Я люблю мир, я люблю спокойствие, чего желаю всем людям. Ну что, будем продолжать. Спасибо еще раз. И сделаю вам пару видео тоже, чтобы вам было интересно. Спасибо.